уважаемые ветераны, участники форума, приглашенные гости. Мы рады приветствовать вас в стенах исторического парка «Россия. Моя история», самого масштабного экспозиционного комплекса в Республике Саха-Якутия. Республиканский форум ветеранов, посвященный 80-летию победы в Курской битве в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, объявляется открытым. Ветераны великой России, вы судьбу испытали сполна. Сколько было отваги и силы, чтобы вас не сломила война. Душой молодой и так красивы, вы победили в разные года. Спасибо вам от всей России. Спасибо вам от всей России. Мы это не забудем никогда. Уважаемые участники форума, перед началом работы форума предлагаю вашему вниманию видеоролик, посвященный 80-летию победы в Курской битве. Весной 1943 года, после наступления Красной армии и контратаки немцев, в центре Советско-Германского фронта на востоке Украины образовался выступ шириной в 200 и глубиной в 150 километров. Курская дуга.
Немцы начали наступление на город 5 июля со стороны Орла и Белгорода. Наступательную операцию нацисты назвали «Цитадель». Их встречали войска Центрального и Воронежского фронтов. Вермахт планировал окружить, разбить и уничтожить войска Красной армии в районе Курска. По словам Гитлера, победа под Курском должна была послужить факелом для всего мира. Но продвинуться немцы смогли всего лишь на несколько километров. Похороны начались 12 июля в битве под Прохоровкой. В 8 утра 1200 танков Красной армии и Вермахта двинулись друг к другу. Командир советских соединений Павел Ротмистров отправил в бой 4 танковых корпуса. Встающее солнце слепило немцев. Это позволило красноармейцам подобраться к врагу почти вплотную и лишить их преимущества в дальнобойности. К 2 часам пополудни Красная армия начала теснить противника. К вечеру танки Вермахта отступили примерно на 10 километров. Окружить и уничтожить нацистов не удалось, но победа осталась за нами. За этот день нацисты потеряли около 350 танков. Красная армия перешла в контрнаступление 12 июля на Орловско-Курской дуге. Войска Брянского фронта, Центрального фронта и Западного фронта теснили противника на северо-запад. За первые 2 дня операции под названием «Кутузов» красноармейцы вошли в оборону противника на глубину от 8 до 25 километров. 29 июля немцы покинули Болхов. А уже 5 августа красноармейцы разорвали узел обороны нацистов в Орле. В честь этого события, а также освобождения Белгорода на другом участке Курской дуги, был дан артиллерийский салют. Разгромленные под Орлом нацисты потеряли более 130 тысяч человек, сотни танков и самолетов. Контрнаступление, операция под названием «Полководец Румянцев», началась 3 августа 1943 года. Уже через 2 дня нацистов выбили из Белгорода. 13-го начались бои за Харьков. Немцы укрепились в городе и огрызались контратаками. Но советские войска выкурили врага. 23 августа в 2 часа ночи красноармейцы начали штурм Харькова, и к рассвету город был освобожден. Отступая, немцы потеряли около 52 тысяч человек и множество техники. После победы под Курском Красная армия окончательно перехватила инициативу. Поражение нацистов стало неизбежным. Победу в Курской битве свой неоценимый вклад внесли воины-якутяне. Известные герои Якутии прошли боевой путь на Курской дуге. Это прославленный снайпер Иван Николаевич Кульбертинов и ставший впоследствии героями Советского Союза Краснояров Клавдий Карпович, Лонгинов Владимир Денисович, Колбунов Владимир Акимович, Космачев Михаил Михайлович, Кузнецов Григорий Дмитриевич, Парахин Ефим Данилович, Сапожников Владимир Васильевич, Симаков Иван Николаевич, Стрельцов Виктор Николаевич, Тепляков Мартын Пантелеймонович. В тяжелых боях с фашизмом в Курской битве погибло 985 якутян. Курская битва стала одним из самых ярких эпизодов Великой Отечественной войны. Благодаря силе духа, воле и бесстрашию наших защитников проложила путь к великой победе над фашизмом в Великой Отечественной войне. Вступительное слово предоставляется модератору форума, председателю Республиканского совета ветеранов войны и труда Вильяну Айчировичу Иванову. Уважаемый глава республики Алексей Сергеевич, уважаемые дорогие ветераны республики, члены правительства, народные депутаты республики приглашенные. Сегодня вся страна Российской Федерации отмечает знаменательную дату под названием День воинских славы. День Курской битвы. И, конечно, после просмотра вот такого документального доказательства, как
кто сражается. Наверное, не требуется особо комментариев, потому что вы все знаете эту историю. Но мне бы хотелось напомнить, что уже долгие годы мы поколение, которое знает их период Советского Союза, и стоящие колен России, идеологические враги, очень хорошо систематизировали идеологическую войну против нашего государства. И мы знаем, что для этого мы, старшее поколение, должны принимать все меры, чтобы те фальсификации, которые пытаются сегодня озвучить и даже реализовать, они не смогут изменить память этих великих событий. Я думаю, что сегодняшнее поколение, с которым мы взаимодействуем в своей общественной работе, показывает, что они знают эту историю, что они любят свою родину, что они растут как настоящие патриоты. Вот сегодня в Солдатском Улусе, в селе Барагонцы, заканчивается марафон длиной 670 километров. Эта женская команда из 6 человек проходила марафон бегом не на крутых арбузах или других техниках, а именно бегом посетили места их героев Советского Союза, начиная с площади Победы, с памятника Бабрикинову. Они пошли, пробежали, точнее, по этим местам. И вот это вот сознание этого поступка, без всякой помпезности, без всякой красочности, с огромными какими-то глазами показывают, что люди знают, что они делают, что они действительно помнят те события, что они понимают. Или возьмем вот наш далекий детский Калужский улус. Это район, который за 1000 километров от полей сражения Курской дуги. Но там провели специально памятный митинг, потому что на мемориале Северокалужского улуса золотом написаны фамилии 6 участников Курской битвы, которые после войны там жили и работали. Я думаю, что вот эти поступки, вот эти мероприятия, они проходили и сегодня проходят по всем поселкам, городам нашей республики. И, естественно, по всей России. И вот эта цитата, которая звучит у нас по великим датам, что никто не забыт, ничто не забыто, является самой уместной сегодня в эти дни и дни воинской славы. И думаю, что это и продолжится. Уважаемые ветераны, сегодня в республике проходит год труда и наставничества. Вы, которые за плечами имеют огромный трудовой стаж, профессиональный стаж и занимаетесь наставничеством в своей общественной работе, прекрасно знаете все эти события. И вот ваш жизненный опыт, ваша практика жизни должны помогать молодому поколению, наставить их на правильный путь, выбрать правильные профессии и знать историю государства. И я думаю, когда молодые люди это начинают понимать, не из каких-то бумажных носителей и даже электронных, даже вы обращаетесь к ним, это огромное подспорье в идеологической работе, которая проводится в нашей стране, защитить и сохранить память о великих победах и вот о таких великих битвах. Я не могу также не обратить внимание на то, что сегодня нужно помогать молодым людям в части того, что мы не можем и не должны, и не имеем права оставаться в стороне, когда сегодня у нас в республике проходит избирательная кампания. И мы должны доказать молодым людям, где правда и где грех. Лично я и на заседании Президиума Республиканского совета ветеранов, вот участники этого заседания заслуженных ветеранов республики, единогласно приняли решение и составили проект обращения о поддержке одного из достойных кандидатов на должность главы республики, на должность Минздрава Николаева Арсения Сергеевича. И мы призываем вас принять активное участие в этом. А сейчас я хочу представить, что кавалер ордена Полярной звезды,
почетному председателю нашей организации, ветерана тыла, ну и в то же время дитя войны, Сельцову Владимиру Дмитриевичу. Пожалуйста. Уважаемый Алексей Сергеевич, уважаемые ветераны, приглашенные, сегодня празднование 80-й годовщины нашей победы в Курской дуге принимает особое историческое важное значение. В условиях, когда идет 10-я операция против фашистской Украины, где участвуют 52 государства европейские, во главе Соединенных Штатов Америки, страны НАТО, когда поставлен вопрос, быть или не быть нашей России, значит, и наши Якутии, то победа в Курской битве должна показать, что когда в России шли наши враги, они шли с мечом и от меча российских воинов они погибали, они терпели поражение. Это уже третий раз. В 1912 году Наполеон покорил всю Европу, напал на Россию. Фашистская Германия. И сегодня, используя фашистский режим Украины, страны НАТО во главе Соединенных Штатов Америки хотят повторить опять же разгром нашей России. В этих условиях уроки Курской битвы, когда идет уже третий месяц контрнаступления украинской армии против наших сил, мы сплотились. Мы сплотились вокруг нашего президента Путина. Мы сплотились вокруг нашего лидера, главы республики Алексея Николаева. И наши якутяне вместе со всеми российскими воинами стали на защиту нашей Родины. И поэтому наши воины тоже показывают храбрость, героизм, именно как наши воины во время Курской битвы и Прохоровского сражения. Примером этого является экипаж танка «Алеша», где наши два парня, это были молодые парни, уничтожили 8 танков и бронемашин одни, и сами вышли, кстати, непобедимыми, хотя один получил ранение, и тем самым они показали героизм, пример, который давали их деды в Курском сражении, в Прохоровском танковом сражении. Поэтому мы гордим, что, может быть, они награждены высоким наградам. У нас будет 3 героя России в этой войне. За все эти годы воспитали патриотизму, героизму и подвиги нашей молодежи и наших труд не пропал даром. Мы 10 лет тому назад вместе с Михаилом Дмитриевичем Поповым, председателем городского совета ветеранов, участником Курской битвы, участвовали в праздновании 70-х годовщины Курской битвы. И тогда мы видели, что люди в Прохоровском поле — это 3-е ратное поле нашей России. 1-е ратное поле — это Куликовское поле, когда Дмитрий Донской разгромил монгольских захватчиков, покоривших сотни лет нашу Россию, нашу Русь. И Бородинское поле
1812 году, когда Михаил Кутузов разгромил армию Наполеона. И третье Прохоровское поле, это 1943 году, в эти дни, когда наши войска под руководством Жукова, Георгия победили, разгромили Пакистан. Вот, пожалуйста, кстати, историческая дата, кто пришел к нам с войной, так и они погибали, так они действовали борьбы. Поэтому мы верим, что победа будет за нами. Сегодня вот сражения, которые проходят в Украине, освобождение наших русских людей и украинцев от фашистского порабощения, вот сравнивают это сражение с Курской битвой. Поэтому мы сегодня, празднуя 80-летие Курской битвы, будем всегда помнить, всегда напоминать, что страны Западной Европы, Восточной Европы, они забыли уроки Второй мировой войны. Они забыли, как русские солдаты погибали. Они забыли о том, что как мы освобождали. Они сегодня опять-таки уже третий раз против нас. Поэтому мы уверены, победа будет за нами. И мы победим. И это через 2 года мы будем праздновать 80 лет Великой Победы. Эта дата великая. И эта каждая дата дает именно силу, так, и надежду, что мы непобедимы. И поэтому я просил бы сегодня, воспользуясь присутствием Алексея Сергеевича, именно начать подготовку к этой великой дате. Особенно возродить работу оргкомитета «Победа», который каждый год и каждое время очень тщательно готовились. И это все должны организовать, поднять всех наших ветеранов, все наши молодежь для этой великой победы. В это же время я думаю, что победа нам будет за нами, мы победим. Это будет поражение не только фашистской Украины, это будет поражение НАТО, это будет поражение наших противников практически Третьей мировой войны, которая сегодня уже проходит. Поэтому мы просим Алексей Сергеевич возродить работу оргкомитета «Победа», и чтобы комитет является председателем, мы хотели бы, чтобы сейчас вашим заместителем был испытанный наш кадр Георгий Степанов. Он испытанный кадр, он знает эту работу. И можем, значит, буквально на завтрашних днях уже начать эту работу. Дорогие товарищи, мы сегодня в этот сложный период находимся в проведении больших политических кампаний. Сегодня речь о единстве, о солидарности, о поддержке нашего президента, о поддержке нашей главы республики. Так, в этой сложной обстановке, когда речь идет о жизни и смерти нашей страны, проведение выборов, нашей органы государственной власти и главы нашей республики является одним из важнейших задач наших жителей, нашей Якутии. И мы уверены, Алексей Сергеевич, что вы поддерживали вас, когда вы избирались мэром города Якутии. В 2018 году, когда вы избирались главой республики, вы стояли горой за вас. И сегодня, когда вы второй раз выдвинули кандидатом главы республики, мы тоже с вами, мы будем поддерживать вас и будем голосовать за вас, потому что мы ветераны. Сегодня среди
чтобы они голосовали за достойного кандидата органов власти и за Айсена Сергеевича. Для нашей России пандемия 2 года. Какой героизм, самоответственный труд проявили наши дети. Какую нашу работу проводили наши республики, чтобы спасти нас, ветеранов. Я вот так вот, значит, думаю, сколько было выполнено рейса самых отдаленных северных районов привозили, значит, тяжелобольных, в том числе и моих друзей, товарищей. И сколько я смотрел, но благодаря именно труду, заботе ваших медиков, мы сегодня счастливы, что стоим перед вами и празднуем эту великую дату. Поэтому я призываю всех наших ветеранов голосовать за Арсена Сергеевича. Так, и Арсен Сергеевич, вот это не только пандемия, пожар, наводнение, аномальный голод. Сколько у вас испытаний за эти 5 лет, и как вы выдержали, и достойно выдержали, как сделали очень много, и у вас подвиг именно дальше руководить. Наш покойный первый президент Николаев нам завещал поддержать, объединиться вокруг вас и всех этих поварах дать голоса за вас, Арсен Сергеевич. И мы, ветераны этого совещания нашего лидера, духовного лидера, мы выполнили. Сегодня я и вот этих поварах деловых республики. Желаем вам, Арсен Сергеевич, здоровья. Я опять ясно хочу. Ну, не надо говорить. Вот это ваш один удар по столу. Государство стоит наших людей, ветеранов во время пандемии. Вот так. Алданского районного совета ветеранов Красноуфской Галине Ивановне. Пожалуйста. Добрый день, уважаемый Арсен Сергеевич и участники форума ветеранских общественных организаций. Нам сегодня предстоит возможность рассказать главе нашей республики о своих делах, целях и задачах. 10 сентября 2021 году президентом Российской Федерации Владимиром Путиным был подписан указ о присвоении почетного звания город Трудовой области нашему городу Алдану. Это высокая оценка труда поколения наших алданцев, которые внесли огромный вклад в дело победы. Хочется сказать слова благодарности вам, Арсен Сергеевич, и всем жителям республики за поддержку в голосовании. Только общими усилиями мы добились успеха. 15 ноября 2022 году указом президента России Путина Владимира Владимировича звание города Трудовой области было присвоено городу Кировску. Эти два города и их жители, а тем более ветераны Трудового фронта, рады тому, что рискуют в годы войны высоко оценен, потому что путь к победе был длинным и трудным испытанием. Мы, жители республики, чтим память о героических подвигах наших дедов и отцов, гордимся вкладом наших городов в великую победу. Поэтому забота и внимание ветеранов – это наша главная задача. Делегация Алданского района в июле месяце побывала
100 ветеранов и 19 вузов побывали там. И тут тоже хочется сказать спасибо вам, Александр Сергеевич, что вы поддержали этот проект, а также те, кто воплотил в жизнь этот проект. Это ассоциация ветеранов, это Республиканский центр защиты Победы. Мы надеемся, что главы поселений и городов поддержат эту идею. И каждый год такие каникулы будут проходить в замечательных живописных местах нашей республики, где ветераны поправят свое здоровье вместе к активному долголетию. В преддверии празднования столетия Алдана была презентована книга алданских авторов, которые являются финалистами и победителями ежегодного всероссийского конкурса «Герои Великой Победы». Проект «Герой Победы Алданской земли» направлен на сохранение памяти о героях алданцев, воевавших на фронтах и трудившихся в тылу в годы Великой Отечественной войны, и призван способствовать воспитанию у подрастающего поколения чувства патриотизма, гордости за героическое прошлое своей страны, повышению интереса к изучению истории родного города. Проект был реализован благодаря гранту главы Алданского района. Ну, в конце мне хочется сказать, что мы стоим на пороге великих дел, и от нас, жителей республики, будет многое зависеть. Я имею в виду выборы главы республики Саха-Якутия, кандидатов в Государственное собрание МВД, ну и районных советов депутатов. За 5 лет республика проделала большой путь. Было сделано много, но предстоит еще многое сделать. И как мы будем жить дальше, делать жизнь наших якутян более комфортной и благополучной, это зависит только от нас. И поэтому наш гражданский долг 8, 9 и 10 октября прийти на выборы и отдать свой голос за достойных кандидатов. Когда мы вместе, мы сила. И вместе только вперед! И правительству, и тем, кто будет избран у нас 8, 9, 10 октября, начну с того, что плохо у нас туризм. Но что такое социальный туризм? Это для пожилых людей, который должен быть адекватным под старшее поколение. Маломобильных и инвалидов, содержательная часть, безопасность, длительность времени, доступность, может даже медицинское сопровождение, ведь наша республика богата живописными местами, которые должны быть доступны для старшего поколения. Социальная занятость нашего населения. Пенсионер – новый социальный статус человека. Вызвано прежде всего прекращением или ограничением трудовой деятельности, изменениями образа жизни, общения и особой поддержкой социальных служб нашего государства. Многие неработающие пенсионеры, ведущие активный образ жизни, могут продолжать участие в разных сферах экономики. Пенсионерам нужна необходимая поддержка для открытия своего небольшого бизнеса или подсобного хозяйства. Самое главное, конечно же, это поддержание деятелей войны. С 2018 года дети войны по республике 12 тысяч по закону республики получают возможность пользоваться мерами социальной поддержки каждый год, а их все становится меньше и меньше. У нас в Алданском районе проживает 897 детей войны. Это целое поколение тех, кто поневоле переносит тяготы войны, голод и сиротство. И, конечно же, они требуют к себе внимания. Может как-то найти средства и каждый год, в День Победы, выплачивать какую-нибудь сумму, а не только деньги. Теперь дальше. По течению мероприятий есть Пушкинская карта для нас, молодых детей, на которой можно посещать мероприятия, это музеи, выставки, кино. А нельзя ли продумать такую же карту для людей пожилого возраста? Я надеюсь, вы над этим подумаете. Ну и, наконец, пора, наверное, возрождать здоровительные санатории и поддерживать тех, кто у нас есть в республике, чтобы ветераны могли
подарить Айсену Сергеевичу замечательную книгу, которая называется «Герои Победы Алдан». Уважаемые участники форума, разрешите представить слово председателю Совета ветеранов Министерства внутренних дел и внутренних войск Местникову Василию Васильевичу. Уважаемый Василий Сергеевич, уважаемые ветераны, приветствую вас. Сегодня мы отмечаем 80-летие битвы на Курской дуге. Мы знаем историю, мы очень гордимся делами наших дедов и отцов. Дело в том, что мой дед, Саня Алексей Петрович, он тоже воевал именно на Курской дуге и 18 августа, получив тяжелое ранение, был комиссован и вернулся на родную землю. Мы считаем его своим героем и очень гордимся. Сегодня, в эти дни, проходит, сами знаете, очень сложная ситуация во всем мире. И на той земле, где сейчас, вернее, в то время проходили бои, опять-таки проводится военная операция. Совет ветеранов органов внутренних дел принимает активное участие в борьбе с неофашизмом, и в свое время мы создали некий учебный центр, ВОТУР называется, да? Это связано с отрядом ВОТУР, и наша задача сейчас поделиться опытом, своим опытом, боевым опытом с ребятами, с людьми, которые сейчас уезжают на военные действия. Таким образом, у нас где-то основной костяк инструкторов это участники боевых действий, сотрудники, бывшие сотрудники органов внутренних дел. В настоящее время Черкашин Иван Петрович, он является председателем Ассоциации ветеранов боевых действий, и он же является членом президиума Совета ветеранов органов внутренних дел и внутренних войск. Он находится, выехал сейчас в Приморский край, тоже работает с нашими бойцами, с военными войсковыми частями. Также буквально на днях вчера выехал мой заместитель, тоже бывший сотрудник, полковник полиции в отставке Алексей Геннадий Георгиевич, выехал на Донбасс, и сейчас они там будут организовывать взаимодействие, координационную работу с нашим правительством, с нами и с нашими бойцами. Где-то месяца-два он там должен пробыть. А так, основная задача, это, конечно же, подготовка наших бойцов, это здесь, потому что люди, которые выезжают на боевые действия, они, чеченская война, это совсем другое, да, то, что сейчас происходит. Нужно людей подготовить, как говорится, сохранить им жизнь и здоровье. Поэтому мы на это делаем большой упор. Сейчас едут ребята и по контракту, добровольцами, и вот наш отряд ВОТУР. Где-то около 60 человек госнаград получили, вернее, госнаграды именно вот с отрядом ВОТУР. Где-то около 40 человек получили награды от Луганской Народной Республики, многие получили награды от Республики Саха-Якутия. И большую роль, я считаю, что тут проводит наш глава Айсен Сергеевич, потому что эта политика, она способна поднять дух наших воинов. Дело в том, что сейчас, как вы уже, наверное, все знаете, да, во всех этих войсковых частях молва идет о том, что наша республика своим бойцам очень сильно помогает. Они гордятся тем, что они пришли из Республики Саха-Якутия, потому что их народ не бросил. А это политика Айсена Сергеевича, политика нашего правительства. Поэтому наши бойцы очень горды тем, что они являются якутянами, независимо от Якутии, русских, там, другой нации. Главное, он с Якутии. Вот. Хотелось бы
это отряд, который поедет выполнять задачи Росгвардии. В основном это набирается из личного состава, опять-таки, бывших сотрудников органов внутренних дел. Мы в этом деле, наш совет ветеранов тоже оказывает большую помощь. И вообще, как бы, в республиканском совете ветеранов ведется такая хорошая политика, то что есть нетрудозанятые люди, да, и они помогают нам вот эти вот маскировочные сетки вязать. Вот эта вот работа, она очень нужна. И наши бойцы не понимают, что народ с ними. Вот. Ну, Алексей Сергеевич, у нас еще, я являюсь членом президиума Совета ветеранов Республики, да, и от президиума есть такая просьба, да, ну, желание, наверное, можно сказать, открыть центр активного долголетия. Они и научным подходом. Это места всех активных ветеранов и пожилых людей, доступ, обучение, трудовых навыков, активной жизненной позиции, многое другое может дать нам открытие такого центра. В 2023 году объявлен годом труда в Республике Саха-Якутия. Мероприятия, которые направлены в том числе на формирование в обществе уважительного отношения к труду, человеку, труда и развитие патриотического и трудового воспитания детей и молодежи. Предлагаем учредить в Республике День ветерана, который мог бы стать днем признания трудовых заслуг старшего поколения. Вот. Мы хотим здесь наш совет ветеранов тоже, помимо того, что мы обучаем и сплачиваем, это была запланирована экспедиция Русского географического общества, председателем которого является, опять-таки, регионального отделения является Арсений Сергеевич. Мы выполнили задачу Русского географического общества тем, что назвали две горные вершины именами основателей Якутской АССР. В прошлом году мы назвали именами Амосова и Аюцкого. В этом году мы назвали именами Аржакова и Батахова. Но еще мы одну гору назвали в честь наших бойцов. Мы увидели гору, как будто строй стоит, сплоченный строй людей, похожий на отряд. Это гора монолитная из белого гранита, сплошной вот такой белый гранит. Мы его назвали в честь наших бойцов, думаю, хотя бы как-то поднять их дух. И пусть их самоотверженность останется на века в названии этой горы. Спасибо. Разрешите предоставить слово главе республики Алексею Сергеевичу, пожалуйста. Ветеранlar, yeni kabarıkların Rusya'da ödülü Avrupa Birliği'nin ülke isteğini mücadele ediyor. Bunun gibi köyünü muhasebet, korsun umutlar, sübüye, техника, вода махнана, дисциплина. Кем думал Уважаемые ветераны, дорогие наши старшие товарищи, поздравляю вас с 80-летием разгрома фашистских войск на Курской дуге, той битве, с которой начался уже необратимый путь нашей великой победы в Великой Отечественной войне. Сколько бы лет прошло, но война отзывается особыми чувствами в сердце каждого из нас.
каждой семье мы дадим память о своих родных, близких, сражавшихся за нашу Родину или ковавших победу в тылу в те героические годы. Эта память для нас священна. И вот сегодня уже говорилось об этом, трудовой подвиг жителей республики под Великой Отечественной войны, он тоже для нас крайне важен. И дважды он сегодня уже отмечен на самом высоком государственном уровне. Наши города Якутск и Алдан удостоили указанного президента страны Владимира Путина звания город трудовой области. Не так много субъектов в нашей стране, в которых есть два города трудовой области, и как раз Якутия входит в это число. Сегодня наша страна вновь проходит через самые непростые и тяжелые испытания. Битва, которая сейчас идет на наших западных рубежах, это битва, правильно сегодня говорится об этом, это битва за наше будущее. Мы все сегодня сплотились вокруг нашего президента Владимира Путина, сплотились вокруг идей, которые он продвигает по специальной военной операции. Мы сплачиваемся ради нашей общей победы. С первых дней специальной военной операции якутяне встали на защиту Отечества. Первым из них высокого звания Героя России удостоен как раз наш земляк, командир добровольческого отряда «Подгор», о котором сейчас Василий Ильич рассказывал, Александр Гаврилович Колесов, здесь как раз рассказывает, как его награждение президента Российской Федерации, когда он получил звание Героя России. Очень надеюсь, что сегодня мы все услышим радостную новость и высшим наградам представлены наши танкисты Алексей Юрскоев и Юрий Алексеев, которые тоже сегодня стали символом несгибаемого мужества якутян, которые они проявляли на полях специальной военной операции. Мы все гордимся своими героями, все они потомки воинов-освободителей, все они продолжают великие традиции победителей фашизма. И мы все уверены, что победа обязательно будет. Я сегодня хотел бы поблагодарить всех наших ветеранов, поблагодарить руководство, активистов, членов Республиканского совета ветеранов за огромную, на самом деле, работу по патриотическому воспитанию молодого поколения, за поддержку государственной политики, которая проводится в нашей жизни. Конечно же, в зоне нашего особого внимания сегодня должна быть подготовка к встрече 80-летия Великой Победы. Я полностью поддерживаю предложение Владимира Дмитриевича, такое поручение мы уже давно, и я прошу Владимира Николаевича, чтобы указ о создании Организационного комитета по 80-летию Победы и его работе Организационного комитета Победы, как раз то, о чем Владимир Николаевич говорил, он у нас был готов, я подписал его 2 сентября этого года, день, когда закончилась Вторая мировая война, день нашей победы над Милитаристской республикой. Наш Святой Дух сегодня поддерживает здоровье участников, ветеранов войны, в тылу, продлевать продолжительность жизни, активное долголетие нашего старшего поколения. Я с особой гордостью еще раз могу передать вам высокую оценку проводимой нами работы нашим президентом, которому дал нашей встрече в мае, когда он особо подчеркнул наши успехи в долголетии и наши успехи в демографии. Мы, якутяне, стали жить дольше, с каждым годом нас становится больше. Впервые за все годы продолжительность средней жизни в Якутии достигла практически 73 лет. У нас с каждым годом становится больше многодетных семей. Мы в числе лидеров регионов по рождаемости, и мы все помним, как раз мы праздновали Север Климан в этом году, нас жителей стало миллионов. В нашей республике сегодня проживает 154 тысячи наших граждан старше 60 лет. Каждый достоин долгой, здоровой и счастливой жизни. На ближайшие 5 лет мы ставим перед собой такую очень серьезную задачу увеличить продолжительность средней жизни в республике до 78 лет, а в 30-м году вступить в путь
сожалению, пока маленьких тех регионов, где продолжительность жизни уже свыше 80 лет. Здорового, благополучного долголетия необходимо расширить услуги и возможности для пожилых людей. В нашей республике действует программа активного долголетия. За прошлый год этой программы у нас охвачено более 5000 человек. В системе здравоохранения, вы знаете, в прошлом году были крупнейшие кардиоцентры на Дальнем Востоке, одни из лучших в стране. В этом году мы обязательно ведем онкологический центр. Сейчас строятся центральные районные больницы во многих районах. Радует, что уже в районных больницах на себя ставят сегодня диагноз, там все аппараты не просто новые генеры. Уже даже компьютерные комнаты становятся обязательным предметом для наших сельских районов. Конечно же, мы будем и дальше развивать героическую услугу по всей республике. Я считаю, что правильное предложение поступило от Алексея Васильевича, и многие ветераны про это пишут, что нам надо уже в республике, здесь в столице, создавать центр активного долголетия, где ветераны могли собираться, общаться, проводить совместно время. Многие люди старшего поколения хотят реализовать свои проекты в социальной направленности, быть занятыми. Это все поддерживает настроение не просто жить, но и быть активными, быть востребованными. И, конечно же, я вот это предложение прошу наше правительство изучить и внести предложение о возможности открытия центра активного долголетия в Иркутске и конкретные сроки программы с проектом уже предложение также внести. Систему поддержки пожилых людей у нас на местах, в районах. Об этом я уже говорил в своем послании на 23 год. Органы местного самоуправления надо активнее внедрять проекты социальных такси, летних оздоровительных лагерей, образовательных досуговых центров для людей старшего возраста. Старшее поколение, как и на все времена, у нас в республике готово передавать нам опыт, умения, навыки. Всем также необходимо подключаться к внедрению программ поддержки занятости старшего поколения к развитию наставничества. Хочу отметить, что те инициативы, которые сегодня в прозвучали для организации, например, летних лагерей для наших граждан старшего возраста, на сегодня там очень активно обсуждается, я считаю, что по тем самым положительным отзывам, которые я получаю, надо все тоже такое же. Также прекрасным подспорьем для поддержания отрасли, конечно же, может являться социальный туризм для наших пожилых сограждан. Я прошу Министерства труда и социального развития и Министерства предпринимательского развития туризма здесь тоже подготовить и внести предложение по реализации мер поддержки этих технологий. Конечно же, я с удовольствием поддерживаю наши предложения по языка, замечательно. Ну, это, конечно, вопрос генеральный, соответствующее предложение, конечно, подготовили, будем просить на уровне руководства страны, чтобы было создано и обсуждено, и решено. Конечно же, не менее важно, я считаю, вопросы поддержки социальной занятости старшего поколения. Многие люди сегодня уже в возрасте на пенсии, правда, не просто хотят сидеть дома, они хотят быть полезными. И они знают, что многие хотят изучать различные виды промыслов, народного творчества, даже создавать продукцию какую-то определенную и приносить доход своей семьи. Такой поддержкой, на мой взгляд, могут быть социальный контракт. Конечно же, здесь, к сожалению, у нас есть определенные ограничения, да, если здесь прошу посмотреть, там здесь немножко прожиточный уровень пенсионеров повышается, то он уже не может воспользоваться социальным контрактом. Я считаю, что все-таки для повышения качества жизни наших пенсионеров, нашего старшего поколения, я прошу правительство, прошу Минтруд посмотреть вопросы и написать предложение по изменению положения об оказании государственной помощи на основании социального контракта, включив отдельно социальную программу социальную для людей старшего возраста. Я считаю, что это заслуженно, они своей жизнью, своей доблестью программы заслужены. Сегодня особого внимания нуждаются дети Великой Отечественной войны, которые
тяготы решения военных и послевоенных дел. Я считаю, что, конечно же, признание вклада детей войны в победу должна стать материальной поддержкой. Вот как раз то, о чем я говорил, чтобы у нас все-таки были уже не просто по юбилейным датам, а стали живыми. И Министерство труда, я тоже прошу, и нашу правительство, чтобы был подготовлен проект указа главы Республики Саха-Якутия об установлении ежегодного группы детям войны, предусмотреть начало выплаты уже с 24 года. Немаловажно для нашего старшего поколения, конечно же, общественно значимая деятельность и признание ее заслуг. Я считаю, что сегодня ветеранское движение в нашей Якутии одно из самых востребованных и одно из самых работающих общественных организаций. Вы проводите огромную работу по сплочению людей, по сплочению ветеранов всех возрастов, наставничеству, по патриотическому воспитанию. И эта работа должна быть всецело поддержана и признана всем нашим обществом. Я уверен в этом условии. Дорогие друзья, вот сегодня было обсуждено совсем много вопросов. Если я хотел сегодня проводить выступление, я обещаю, что вот мы их обязательно обобщим по итогам сегодняшнего нашей встречи выйдет протокол моих поручений, в котором и правительству, и ответственным министерством поручения данные, они обязательно будут выполнены в кратчайшие сроки. Еще раз хочу поблагодарить каждого из вас, ветеранов войны, ветеранов труда, тыла, детей войны, за тот бесценный вклад, который вы вносите в развитие нашей страны. За жизнелюбие, за душевную теплоту, силу духа. Я всегда у вас заряжаю, всегда получаю у вас поддержку. Спасибо, Гудини, за теплые слова. Я всегда ощущал поддержку наших ветеранов на всех уровнях, которые участвовали в самых молодых лет. Вы учите нас патриотизму, вы учите умению хранить веру в лучшее, даже самое трудное. Это помогает нам как раз преодолевать все те невзгоды, непростые ситуации, которые в жизни были. Были тяжелую пандемию и лесные пожары. Это все было, но все это вместе с нами преодолели. Да, конечно, было сложно. Там не было такого пословного в этом случае. Но результат был оправдан. Когда пандемия шла, я с самого начала говорил, что когда меня обвиняли, что я иногда закручиваю, иногда плохом случае и так далее, я всегда говорил, что, вы знаете, пандемия закончится, и нас всех, нашу работу будут оценивать только по одному критерию. Только по одному. Сколько человек погибло за пандемию. И вот пандемия закончилась, мы на одном из самых низких показателей по смертности по стране. Если быть точным, 81 место из 85 регионов. Это вот лучший показатель. Это лучший показатель, что мы вместе с вами хотели все сделать. Я принимал тяжелые решения, вы их выполняли, я ветеранов за это благодарю, очень дисциплинированные. И наши люди, конечно, мы еще раз выражаем огромную благодарность, они спасли очень много жизней. Спасли многих, которых, на самом деле, наверное, было очень сложно спасти всю жизнь. Но, наверное, еще будет много оценки, понимать, какой подвиг тут тогда совершен, вообще и в нашей стране, и в целом в нашей республике, и все системы здравоохранения, просто все люди, кто боролся очень тяжело возможно. И, конечно же, я очень уверен, что больше такого не повторится. Но, конечно, сегодня другая у нас западные страны, которые практически дают нам подкрытие. И наша с вами святая задача сейчас опять я уверен, что будет. Потому что мы всегда